Надыр Уразметов, башкирский старшина, о котором, к сожалению, у нас в республике мало говорят и мало известно. Хотя он сам по себе личность настолько незаурядная, настолько нестандартная. Наверное, естественный вопрос, какое отношение он имеет к нефтяной промышленности. Ведь он жил в XVIII веке, а мы летоисчисление башкирской нефти мы ведем с 1932 года. Да, датой зарождения нефтяной промышленности в Башкирии считается 16 мая 1932 года. Но, как любые такие даты юбилейные, они весьма относительны. Потому что так уж у нас в стране было заведено, что вот все такие даты, они приурачивались к каким-то знаковым событиям. Вот. Таким знаковым событием для республики был фонтан из скважины номер 702 на Ишимбайском месторождении, который произошел 16 мая 1932 года. Получается, что сегодня башкирской нефти 88 лет. Но я, например, считаю, что строго говоря, летоисчисление нефтяной промышленности или нефтяной отрасли, нефтяного дела, вернее, на башкирских землях началось гораздо раньше. В 1753 году башкирский старшина Надыр Уразметов на своих землях, а сегодня эти земли частично относятся к Самарской области, частица относится к Татарстану. Вот на своих землях, на нескольких озерах обнаружил пленки нефти. Он сам рудознатец. Он занимался в основном поиском медных и рудных залежей. Построил несколько заводов, так называемых железоделательных. Они не чугунно-прокатные назывались, а тогда назывались заводы железоделательные заводы. И, конечно, его заинтересовало, что это такое. И тем более, как башкирский старшина, ему был известен указ Петра I о том, что все, кто занимается поисками различных полезных ископаемых, должны были об этих находках немедленно докладывать горные ведомства Российской Федерации, России. Тогда этим ведомством было Бергколлегия. И в 1753 году он образцы нефти, найденные на своих землях,
он отправил в лабораторию Берг-коллегии на исследование. Берг-пробирер Лиман изучил эти образцы и пришел к заключению, что это нефть хорошего качества. Содержит и белую нефть. Белая нефть – это, в сегодняшнем понимании этого слова, это бензиновые фракции, легкие фракции. Затем красная нефть – это уже тяжелые фракции, это значит керосин, солярка. И нефтяные остатки, то есть мазут, прочее, прочее. Получив такое заключение, Надыр Уразметов обращается к русской императрице с просьбой разрешить ему построить на своих землях нефтяной завод. В 1754 году это разрешение он получил и начал строить 2 завода. Он успел, во-первых, закупить соответствующее оборудование для перегонки нефти. А это оборудование, по сути дела, он заимствовал у винодельческих фирм, которые перегоняли и выгоняли вино разной концентрации. Купил он соответствующие транспортные средства, то бишь бочки, для того, чтобы собирать эту нефть, для того, чтобы потом эту готовую продукцию, так сказать. Построил он несколько на озерах, несколько таких водозаборов, чтобы можно было собирать эту нефть. Затем на берегах реки Дема он прокопал несколько колодцев. Раньше добывалась нефть с помощью колодцев, и был такой метод, назывался колодезный метод добычи нефти. То есть вот на дне колодца со временем накапливалось вот определенное количество там нефти, и ее ведрами и другими приспособлениями вычерпывали и поднимали на поверхность. А дальше уже шла перегонка нефти. Но так получилось, что завод он до конца не смог построить. Но тем не менее, он уже начал кое-какие такие самые простые нефтепродукты вырабатывать. Например, деготь. Деготь это использовалось, во-первых, для смазки колес, телег и прочее, прочее. Смазывали дегтью конную амуницию, сбрую. В общем, и он начал это нефтепродукты уже начал, продавать и прочее. Так получилось, что на эти земли положил глаз сын обер-губернатора, обер-прокурора Российской империи, имея огромное влияние путем подкупа, используя административный ресурс, как мы сегодня говорим, добился того, что у Надыра Уразметова отобрали
по сегодняшнему лицензию на строительство этого завода. Формальный повод был то, что он не успел эти заводы построить в течение 3 лет, которые предписывалось соответствующим разрешением, значит, горного ведомства России. Ну и тут еще вторая причина. Он тяжело заболел, и в 1758 году он скончался. А его сын не захотел продолжить дело отца, и в итоге вот это недостроенное, неотлаженное до конца нефтяное хозяйство, оно перешло в руки русского вельможи, который тоже не был заинтересован именно в выработке нефтепродуктов, потому что ему было выгоднее покупать эти готовые нефтепродукты у бакинских нефтепромышленников, и, боясь конкуренции и прочих дел, значит, он всячески тормозил это дело. Ему нужны были земли башкирские, которые богаты не только вот нефтью, но и другими, так сказать, ресурсами. Поэтому целый ряд крупных ученых Башкирии, страны, не зря называют Надыра Уразметова первым башкирским нефтепромышленником. И это вполне, как говорится, обоснованное и вполне соответствует сегодняшним, так сказать, терминам, табели о рангах. Вот был такой человек. Буквально 5 лет тому назад в Татарии, в Альметьевском районе, в деревне Новонадырово, это одна из многих деревень, которые он построил, открыли очень интересный памятник. Но в Татарии его называют первый татарский нефтепромышленник. Дело в том, что, значит, в его воспоминаниях, его, так сказать, записях никогда нет ни одного упоминания о том, кто он по национальности. Вот. И поэтому между учеными, там, историками, археологами, там, Татарии, Башкирии, вот существует вот такая, так сказать, что ли, каждый из них тянет в свою сторону и считает, что это наш, что он татарин, мы считаем, что он башкирин. Эта территория, если говорить в те годы, башкирские земли распространялись, по сути дела, от Мензелинска до Тюмени. Это все были башкирские земли. Потом уже последующие годы в результате различных там административно-территориальных реформ, то есть эти земли вот переходили из одной администрации в другую и прочее, прочее. Сегодня вот одна из деревень Надырова, это относится к Куйбышевской области, Самарской области. Это в районе Сергиевских Минвод. Вот Альметьевский район я уже назвал. Но в пользу того, что он был башкирином, есть несколько фактов. Первое.
башкирскими старшинами ни разу, нет ни одного примера, что башкирскими старшинами были люди другой национальности. Это первое. Затем Надыр Уразметов входил в состав башкирского представительства при императоре России. Я думаю, даже эти два факта, не говоря уже о том, что его жены, его, как говорится, причем многочисленные жены, они в основном были из Башкирии, все это говорит о том, что это наш башкирский нефтепромышленник, и он достоин того, чтобы мы о нем говорили, знали и гордились этим.